А теперь мы ну, учитываем, что, ну, думайте, что у Значит, ну у нас сегодня э, проходит одновременно, я буду представлять и общий доклад сейчас по формированию единого инновационного пространства. И у нас в рамках э, менеджерования существует секция управления инновационной деятельностью. То есть мы во второй половине дня рассмотрим заседание этой секции, какие у нас задачи стоят и какие очередные вопросы мы рассматриваем. Тем более у нас сегодня в, присутствует в Харькове несколько членов научно-методической комиссии и во Львове, и в Донецке. Не все, к сожалению, но первый опыт. Но я хотел бы остановиться на формировании единого Инновационное пространство, конечно, по отношению к высшему учебному заведению. То есть сегодня мы говорим, что это три контура существуют в инновационном пространстве. Это инновационный потенциал, климат и уровень реализации, инновационного, э, непосредственно инновационного потенциала как в вузах, так и в любом предприятии. Хотелось бы остановиться, если мы говорим о наших студентах, о наших выпускниках. У нас есть и много негативных. Сегодня мы уже только что слышали доклады тоже по коммерциализации. И вопросы, связаны со студентами, мы хотим, чтобы действительно была составляющая инновационная развивалась по всем специальностям. В первую очередь по специальности управления инновационной деятельностью, менеджмента инновационной деятельности. Но есть и негативы, которые на сегодня, к сожалению, еще присутствуют. Это и опыт внедрения инноваций в образовательных проекты они правильно поставлены, неуправляемый массовый характер инноваций, которые существует в непосредственно высшей школе, и образовательные инновации реализуются неравномерно и состоят как бы из отдельных инициатив, и всегда они взаимосвязаны между собой и составляют какое-то единое целое. Причина, которая вызывает сопротивление инновациям, мы вот, ну, как бы, классифицируем это и технические, и политические, и культурологические. Вот, если там Успеваем мы за слайдами, если видим, то это самое, то на этом слайде видно, что техническим это и отсутствие ресурсов, и разобщенность в организации, то есть необходимо быть подготовленным. Точно так же это показывает опыт нашей конференции на сегодняшний сегодня, день, когда мы действительно три организации пытаемся состыковаться для того, чтобы у нас получилось такого рода диалог. Ну, это может это первый опыт такой не совсем полный. Полный, но есть трудности, которые возникали до этого, сегодня мы их стараемся реализовывать. Конечно, к этим относятся и политические, и классические причины сопротивления, и культурологические. Ну, в качестве объекта, я говорю, мы рассматриваем на сегодняшний день по инновациям это и факультет нашей экономики менеджмента национального университета и в качестве опытной площадки это непосредственно кафедра менеджмента, на которой реализуется ряд проектов. Какие проекты? Это все инновационные проекты, мы их относим к ним. Это и социальные, и работа с корпоративными клиентами, и информационная система, и э, формирование непосредственно студенчество, образовательные проекты, издательские, то есть их достаточно много. Это все новое, это все развитие, к которому мы относимся именно к инновационному Есть Миссия университета у нас, она уже давно существует здесь, просто я подчеркиваю, что у нас уже давно было заложено как одна и одно из направлений, это старт находить и использовать способы трансформации новаторские идеи в успешный бизнес. Новаторские идеи ⁇ это, как бы и относим уже к трансформации как инновационной идея, инновационное развитие непосредственно в высших учебных заведениях. Используем мы холистический подход при вас, это интеграция и балансирование ценностей между всеми участниками процесса, минимизация противоречий и тот синергетический эффект, который мы хотим, мы стараемся его, чтобы он действительно возникал в такого рода ситуациях. Модель формирования инновационной культуры начинается у нас, но ну, мы вот в этом случае там, еще с того момента, когда мы начинаем работать непосредственно со школьниками, с абитуриентами. Это те инновационные процедуры, которые у нас разработаны. И профориентация мы уже проводим в течение нескольких шести лет, по-моему, проводим турнир со студентами, экономика, менеджмент, информационной технологии. Это космонавтика, семинары для, вот и в этом году мы проводили для учителей, это инновационные процессы в образовании. То есть это первая составляющая часть, которая идет еще от работы со школьником, с абитуриентами. Работа обучение со студентами, это та классическая система, которая есть, и обучение, и формирование компетенций, и участие самого реальных, которых может действительно... Э, ну, не обязуем, но студенты понимают, его направляем на участие в инновационной составляющей. И, естественно, работа с сотрудничество с работодателем. Это те новые направления, которые у нас в университете есть, и центр карьеры и Ярмарки который развивает проведение практик. Мы проводим практики, начиная буквально со второго курса по всем специальностям университета, и студенты входят именно в эти практики и знакомятся более близко уже со своей специальностью. То есть по окончании четвертого курса получения бакалавра большинство уже видят предприятия, государственные, так и частные, в которых они могут работать и зачастую это уже происходит на четвертом курсе. Процесс формирования инновационных ценностей, мы всегда говорим, что сегодня это необходимо ценности формировать в процессе обучения и в данном случае инновационно. Мы проходим классический вариант. Это составляющие по развитию, это дизайн, создание, перенос и развитие. То есть все составляющие, которые присущи инновационным разработкам. Ну, они классические, Если будут вопросы, я а готов прокомментировать на слайде они По отношению к развитию факультета, естественно, это ценности, которые уникальны активов, дизайн, создания переноса развития уникальных активов, ценности инноваций, которые мы внедряем их и переносим уже непосредственно на уровень других факультетов на уровень университета или выносим на всеобщее обсуждение для высших учебных заведений. Ценность для владельца, то есть это в первую очередь конкурентоспособность, повышение конкурентоспособности и привлекательности и работ и наших выпускников. И ценность интеллектуальных активов, это повышение стоимости нематериальных активов, создание ментального пространства, формирование центров компетентности уже внутри факультета, внутри университета, в образовательном пространстве. Формирование то же самое мы разделяем как бы, на три таких составляющие. Это система человеческих ресурсов, информационная система и культурная система. Они отдельно, они, естественно, как бы, они взаимосвязаны между собой по формированию инновационной ценности, но это и развитие и креативности, и развитие средств решения задач, и продуктивности и так далее. В информационной системе, конечно, это формирование платформы э, информационной программы, развитие материально-технической базы на уровне уже непосредственно организации. Ну, в поле мы приводим примеры, говорим о высшем учебном заведении. Вот мы Креативность креативности по отношению к инновациям. У нас достаточно хорошо развивается система по участию студентов в центре карьеры, ярмарке вакансий, карьер там отдельно созданный проект студенческий проект менеджмент консалтинг групп проекты выпускной бал день факультета и так далее. Почему я фокусируюсь на этом? Потому что мы конечно вот таким Осуществлять инновационные процессы для студентов, чтобы они в это входили и их инновационная составляющая была достаточно высокая. Все вот эти проекты, которые я перечисляю, это практически разрабатывают студенты. Конечно, есть кураторы, преподаватели, которые их направляют на полностью делают студенты. Они проходят достаточно большую школу здесь, в этих инновационных процессах, и входя в другие проекты, они их уже достаточно успешно реализуют. По компоненте культурной системы, это координация разрывов, мы всегда говорим, все равно у нас есть разрывы между тем, что мы хотим и что получается. Вот эта целая процедура взаимодействия с выпускниками, развлечение бизнеса, адаптация учебного процесса под требования бизнеса и государственных структур. Это все мы относим к разрыву существующему сегодняшний день. Создание открытого процесса. Пространство ⁇ это плавно на первую очередь управления проектами, потому что все инновации, мы понимаем, их можно реализовать через проект, а сами по себе они отдельно существовать не могут. И, конечно, это обеспечение комплексного подхода по отношению ко всем составляющим э, данной компоненты. Формирование ментального пространства ⁇ это инновационное составляющая, которая уходит сюда на примере факультета университета. Мы показываем это создание стартап-площадки, которая у нас есть, создание Project Management Consulting Group. Это у нас были студенты, которые заканчивали специальность управления проектами. Буквально уже при защите Сегодня она достаточно интенсивно у нас реализуется Одна в Харькове на территории Украины, уже не сразу даже выезжали. Нам интересно, что они проводят дополнительные инновационные программы и тренинги для студентов нашего университета. Интеллектуальная продуктивность, это тоже составляющая интеллектуальная, э, инновационная деятельность. И вот сюда мы относим по отношению к студентам, это участие в конкурсах, конференциях, проведение мастер-классов, тренингов, много населения проходит, мы приглашаем и иностранных э, лекторов к университете, здесь вот и, и я для тренинга, на английском языке для наших студентов. Это тренинги, когда э, французы к нам приезжали, организовывали по созданию центров. Ну и компетенция студентов. Основная задача это дать узнание студентам за время обучения принять участие в реальном проекте ученые знания на практике. Это самое главное, это кроме тех производственных ознакомительных практик, которые у нас есть, непосредственно в учебных планах в программах. Тренинги, мастер-классы проводят и сами студенты, организовывая, и непосредственно приглашая компании Ну и в процессе проведения тренинга решаются ряд вопросов, которые в конечном итоге мы говорим, что это является составляющей инновационной деятельности. Я хочу подчеркнуть, что мы, когда мы говорим по отношению к учебному, высшему учебному заведению у нас на Украине, мы говорим о специальности специфичных категориях управления инновационной деятельностью, в менеджменте, и Инновационная деятельность, это относится ко всем специальностям, которые есть у нас в университете и у вас в университете, это не только экономические и менеджерские. Мы отличаемся по непосредственно подготовке инноваций по России, и по самым, да, мы знаем, идет образовательная программа, связанная с инновациями. У нас такого нет, у нас только начинает с магистрских программ, как в менеджменте и так и в специфичных эти вопросы, которые я хотел показать на именно инновационном пространстве, создавая такого рода пространство, но замкнутым не может быть, но все время развиваем направление, которое у нас есть, я показал с удовольствием смогу ответить на вопросы. Спасибо.